Поддержка для больных суставов. У кого скрипят, хрустят колени, суставы болят, по лестнице тяжело подниматься. Вот такой набор ПМ-31 для облегчения боли и воспаления. Также профилактики именно болезни опорно-двигательной системы. Фитосорбент очищающий — это очищение с акцентом на суставы. Солевой баланс выравнивает. Ну и, конечно же, здесь есть коллаген для наших суставов. Глюкозамин, хондроитин, наверное, все знают, даже врачи прописывают при суставных болезнях. Он дает питательную поддержку для наших суставов. Ну и соединительные ткани. Также препятствует разрушению и способствует восстановлению наших суставов. Для подробной информации пишите на WhatsApp.